Курск-Сити. 20 лет работаем для вас. По прогнозу Курского гидромедцентра, по области ночью ожидается небольшой, местами умеренный снег, местами порывы ветра 15-18 метров в секунду. Уважаемые куряне и гости Курской области, находясь на улице в целях безопасности, избегайте нахождения рядом с линиями электропередач, высокими деревьями, рекламными щитами и слабо укрепленными широкоформатными конструкциями. Водителям региона рекомендуем соблюдать скоростной режим, дистанцию и быть предельно внимательными при управлении транспортными средствами. В случае возникновения нештатных ситуаций обращайтесь на телефон экстренных оперативных служб и службы жизнеобеспечения 101 112. Курск-Сити. 20 лет работаем для вас.